Итак, это, короче, у нас балкон с той стороны. Здесь у нас комната. Вот это порог. Смотрите, как обработан порог. Вот стык порога, да? То есть видно, наверное, да? Вот здесь заканчивается паркет. Вот здесь пробковая ставка и уже рама. Смотрите, вот так вот. Паркетный стык, вот смотрите, идеально ровный, идеально. Вот, сейчас поближе. Вот так вот. Идеально стык ровный. Мощно, да, сочно. И вид такой тоже красивый. В окно с балкона. Вот так прямо.